Однажды Ходжа на средин залез в чужой огород и давай себе капуста воровать, мешок класть. И тут хозяин увидел, подходит, закричал, говорил: ты что делаешь тут? Он говорит: вот не поверишь, дорогой, ветер, такой сильный был ветер, что вот меня сюда забросил. Он говорит: допустим, но кто сорвал вот мою капусту? Он говорит: вот ветер меня унес бы, если бы я не сдержался за твою капусту. Спасибо тебе большое за такую капусту, молодец, говорит. Он говорит: а в мешок кто клал? Вот ты думаешь, почему я домой не ухожу? Сижу тут, разгадываю загадка. Вот это вот для меня тоже большая загадка.